думать на него. Но нас же было двое, только двое. Да разве мы знали, куда мы идем? Что эта дорожка закончится криво, и первый ларек мы открыли гвоздем. Нам очень хотелось. Ну я тебя не зря больше все-таки пригласил. Сейчас она это. Все, сейчас угольки я разгребу. Мясо накинем, может покинуть, что нет? Как денег хватит, мне кажется. Ну да, так, нам только чисто на это, гриля, да? Вот, они мне так нравятся, я вообще всю жизнь мечтал. Ну что, жили, смотрю, иди туда, например, я потому что в Валенке у нас было и электроплитка, и пиздец, ничего не было. Я поэтому вот этим всем дорожу, вот этим домом, пускай он старый, не старый. 120 лет? Да. Ну, 25 дом, кстати. Ну, я тебе скажу, он посмотри, какой сделанный все-таки. Так это он запущенный был. Ты что, помнишь, кричала, тут бежала, капала что-то, блядь. Ну, засранцы жили. Здесь косы не держали, овечек, блядь, все. Сейчас вот это подремонтируется, вот отсохнет, она сейчас уже высохла, можно делать будет. И все это заделаю. И видишь, на не просохшее сделали, поэтому вот это до сих пор идет ерунда. Потому что дом-то снаружи запаковали, и он, получается, ему просохнуть очень долго надо. Ты же видишь, я внутри, снаружи я пенопластом обделал. Ну, поняла, утеплил все, да? Вот. И такие специалисты, блядь, евроремонтчики, пиздюнчики, нигде температурных швов не оставили, нихуя не. Ну, а все кричат, мы евроремонтчики, и цены у них евроремонтные, блядь. Ой, блядь, какая публика, я-то это все прошел сам в Германии, все своими руками почувствовал на себе. Меня Витька научил, Валючик, научил меня плитку ложить, все научил. По-европейски, понимаешь, я все технологии эти знаю. Я вот положил плитку, вот она лежит. Ты не поверишь, в кухне 4 раза перекладывали плитку, блядь, она лопается и лопается нахуй. Ну что, они пространство оставляют, пустоты, и все. Да, она лопается, да. И в 4 раза перекладывали, ну и ебануться надо. И сложили так. Вот эту плитку положили, я говорю, посмотрите, как мы по уровню ложили. Там 2 сантиметра разницы ушли. И нигде температурных швов не оставили. В углах тоже нигде не делается стык. Понимаешь, да? Делается под силикон, чтобы играло. Ну, играет все равно здание, понимаешь? Они все плотно положили, все полопалось, блядь, неёбаные специалисты. Ой, кричат, мы специалисты, мы хуисты. Я говорю, бросьте, я-то там это все прошел, все видел. На себе почувствовал. Саш, это решетку класть, да? Решетку ставить? Не понял. Решетку ставить? Нет, да, сейчас, подожди, сейчас маленько, видишь, еще огонь нельзя. Сейчас прогорит чуть-чуть, ну буквально 5 минут. Решетку. Я все сделаю красиво, не переживай, все будет красиво, дорогая. Сейчас я тут домой. Чума, блядь, ходила по дому, блядь, все. Ну ничего не делал, ой, огурчик ебаный, ой, блядь, вот только печку банан.